Твоя машинка вибрирует больше обычного. Вот несколько возможных причин. Первое. Если машинка новая и ты не снял транспортировочные болты, естественно она будет вибрировать, потому что барабан будет зафиксирован. Второе. Машинка неправильно установлена. Обязательно ее надо поставить по уровню. Это можно сделать, отрегулировав все ножки. Еще одна причина. Ты постоянно пытаешься запихнуть невпихуемое. И да, из-за большого количества белья машинка может начинать вибрировать. И еще барабан медленно крутится. А еще вибрацию может вызывать разрушение противовеса. Происходить это может как раз из-за неправильной установки. То есть вибрация будет постоянно усиливаться. Еще вибрация появляется из-за сломанных амортизаторов и подшипника барабана. А твоя машинка сильно вибрирует? Напиши в комментариях и делай как батя.